Фу. Ну, в первую очередь хотелось бы сказать, что наши конкретные предложения «Времени мало» и рекомендации можно найти в материалах, которые вам раздали на страницах 97-105. Вот. А остановиться хотелось бы на двух моментах. Момент первый – это Ялтинский горно-лесной заповедник, опять же, у которого фактически уже ну, есть… Проект решения, по которому будет из него выделено более ну, 700 гектаров под строительство некого газопровода Ялта Фарос Севастополя. -за вот. проблема, проблема заключается в том, что при самых смелых расчетах на этот газопровод более 150 гектар не нужно. Вот. А мы все забываем, что там же в этом Ялтинском горно-лесном заповеднике есть около 30 э, зафиксированных прокуратурой незаконных выделений, выделений земель, которые очень легко под эти 700 гектар э, ну, станут абсолютно легальными территориями, чьими-то домиками заповедника. И поэтому нам кажется, что э, ну, э, проблема с Ялтинским горно-лесным заповедником э, потребует ну, детального, э, детального изучения как депутатами Верховной Рады, и вполне возможно, что она требует отдельного, отдельных э, ну, заседаний, заседаний комитета. Потому что проблема очень большая, это одна из сильнейших территорий Украины. Вот. И второй вопрос, который хотелось бы поднять, опять же, сегодня мы говорим о крупных объектах ПЗФ, говорим о процентах заповедности, но у нас есть такая ну, маленькая неприятность. Дело в том, что более 50% всех заповедных территорий, вот этих самых 6,5%, это ну, заказники, памятники природы, всевозможные объекты ПЗФ местного значения. Так вот, мы провели данные в течение двух лет 50 объектов ПЗФ. Ни один из них объектом ПЗФ натуре не является в принципе. Нет ни аншлагов, куча нарушений, такие как, допустим, заказники у нас поля, подсолнечник сажают, бурячок. У нас есть там карьеры песка, у нас гигантские свалки. Половина вот этих территорий, 6,5%, делите ну, как минимум на 2, их не существует. То есть нет никакого финансирования, никто не контролирует. Ну, то же самое, почему это происходит. Есть такой момент, как контроль. Вот. У нас, ну, опять же, проводя мониторинг экологических инспекций, которые должны, по идее, осуществлять контроль, мы натыкаемся на то, что они проверяют объекты ПЗФ, как Бог на душу пошлет. Потому что одна... А, я понял. Я уже не слово